Я снова рада встрече с вами, мои дорогие друзья. В эфире самая развлекательная и познавательная программа «Кошелоб». И я ее ведущая София Ахназарова. А это мои помощники Людмила и Иван. Этот выпуск очень необычный, и не только потому, что он юбилейный, а мы, кошелопики, отмечаем его отличными результатами. Сегодня мы хотим рассказать о наградах и достижениях других ребят. 10-й выпуск кошелопов мы посвящаем тем, кто прославляет наш Ильичевск и нашу страну. У нас в студии спортсмены, музыканты, солисты творческих коллективов, лауреаты и победители украинских и международных конкурсов и соревнований. Вот за этим столиком солисты и участники цирковой студии «Арлекино». Я знаю, что вы часто ездите, много бываете за границей и привозите оттуда награды. Расскажите о них зрителям. Наш коллектив побывал в Болгарии, Венгрии, Польше, Словакии, Хорватии, Австрии и России, а также во многих городах Украины, где занимали первые места. У нас есть запись тренировки цирковой студии «Арлекино». Давайте посмотрим. В свои 7 лет Дима достиг такого мастерства, что мог бы выступать на манеже цирка. Дима, мы тоже хотим это увидеть. Я сейчас хочу подойти к другому столику и познакомить вас с очень талантливыми ребятами. Они пианисты, ученики школы искусств. Расскажите, пожалуйста, о себе. Меня зовут Мария Клименко. Я лауреат международных всеукраинских конкурсов. Последний раз я была в Санкт-Петербурге на международном конкурсе «Ступень к мастерству». Заняла там приз зрительских симпатий. Играла с симфоническими оркестрами, с крымскими, запорожскими и черниговскими.
Меня зовут Валентин Штырбул. Мне 14 лет, и мне очень нравится занятие музыкой. Я тоже лауреат многих международных и украинских конкурсов. Я очень дорожу наградой за первое место на конкурсе «Серебряная нота». Спасибо, достаточно. Вот здесь аккуратнее, пожалуйста, этот раздел. Достаточно. Следи в этом месте за педалью. На хроматический ход нужно снять. А вот наши спортсмены, гордость Ильичевска. Они самые быстрые, ловкие и волевые. Представьтесь, пожалуйста, и расскажите немного о себе. Я представляю спортивный клуб «Катана». На прошлых соревнованиях мы ездили в Будапешт, там, где проходил чемпионат Европы. Вообще, мы там заняли 2-е место. Меня зовут Футенко Полина, это Друмова Катя, моя напарница. Мы занимаемся пляжным волейболом. В прошлом году мы заняли 1-е место на чемпионате Украины. Катя выполнила кандидата в мастера спорта, а я выиграла Кубок Украины с напарницей старшей и получила мастера спорта. Я представляю команду легкой атлетики детско-юношеской спортивной школы. Каждый из нас является чемпионами Украины. Последний раз мы были в Ялте, где наша команда вышла в финал. Меня зовут Дарья Кобец. Со мной рядом сидит Опря Кристина. Мы вместе занимаемся художественной гимнастикой. Мы на последних соревнованиях были в Санкт-Петербурге. Мы в своей категории заняли 1-е место.
наш знаменитый шахматист Женя Штамбуляк. В 2007 году Женя стал чемпионом Украины среди шахматистов до 8 лет. Он в чемпионате Европы занял 2 место. Женя, скажи, что важнее в шахматах? Тренировки или все-таки талант? Я думаю, что оба этих фактора одинаково важны. Талант человеку дается от Бога, а как воспользоваться им или реализовать его зависит от самого человека. Тренировка шахматиста включает в себя изучение теории, тактики, стратегии, анализ шахматных позиций. Также обязательно физическая подготовка, потому что партия может длиться от 3 до 6 часов. А вот ребята из кружка оригами. Знакомьтесь. Мы кружок оригами. Все наши работы полностью сделаны из бумаги. Летом мы выставили свои работы на областной выставке под названием «Честиросы». И все наши работы были удостоены премии лауреатов 1-й степени. Меня зовут Старостенко Ирина, я занимаюсь в Доме творчества художественно-прикладным искусством. Я представляю лепку из глины. Мои работы заняли 1 место на конкурсе «Южный экспресс». А как же наш праздничный торт? К сожалению, в нашу небольшую студию не смогли попасть все призеры и победители, но программа «Кошелопы» желает тем, кто возвращается с наградами, так держать. А я прощаюсь с вами и хочу подарить вам целый букет подсолнухов. Сонячно і весело на землі, всі радіють гарній погоді. Задивились діти малі, що за диво виросло на городі. Розквітає сонячник біля хат, золотого сонечка рідний брат. Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив. Літо нам принесло усіх щедрот, все росте дощами умите, розсипає сонячник на город, чарівне насіннячко соковите. Розквітає сонячник біля хат, золотого сонечка рідний брат. Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив. Ну как там говорится, я забыла. Как же наш праздничный торт? Торт! Ну, давайте еще раз. А как же наш праздничный А как же наш праздничный торт?